Вот сигнализация Рития Микро. У меня уже 8-й или 6-й год на даче, точно скажу. Датчик движения, постановка на охрану. Пожарный датчик. Это можно включать эту печку, когда хочешь приехать заранее. Сирена. Раз и фонарь. Вот я ее сейчас снял. 3 провода. Отдающий, контрольные. И вот это можно сделать розетку. Можно с собой брать на дачу на зимний или на летний период.